Bonjour à tous, всем привет! Сегодня я хочу вам объяснить очень важную грамматическую тему, что называется, как ни парадоксально, будущее в прошлом, le futur dans le passé. Я вам объясню логику, и мы сделаем упражнение вместе. On y va! Что такое будущее время? Это философский вопрос, прежде чем грамматический. Означает ли будущее все, что происходит после момента рассказа, или все, что происходит после сейчас? Пример. À la fin de l'année, je partirai en voyage. В конце года я поеду в путешествие. Здесь все просто. Речь идет о будущем. И поэтому мы используем будущее время. А если рассказ ведется в прошедшем времени? Например, Наполеон сказал: «À la fin de l'année, je partirai en voyage». В конце года я поеду в путешествие. Проблем нет, мы просто повторяем слова человека. Но если передаем его речь косвенно, Наполеон a dit qu'à la fin de l'année, il partirait en voyage. Наполеон сказал, что в конце года он поедет в путешествие. Мы с Наполеоном находимся в разных временных моментах. Он говорит о будущем, а для меня это уже не будущее, потому что мое будущее начнется через секунду. А Наполеон уже умер. Будущее для него – это прошлое для меня, или часть прошлого. Поэтому во французском языке мы используем другое время, чтобы передать речь человека, который говорил о будущем, но его слова относятся отчасти хотя бы к прошлому. Это время называется условное наклонение, le conditionnel présent. А сама функция в косвенной речи называется будущее в прошедшем, le futur dans le passé. Очень быстро будем повторять форму conditionnel présent, потому что я уже сделал видео по этой теме, поэтому я вас приглашаю посмотреть на это видео, если вы не уверены в себе в использовании conditionnel présent. Итак, мы берем глагол partir, например. Мы добавляем окончание imparfait. Получается так, повторяем вместе. Je partirai. Tu partirais. Il, elle, on partirait. Nous partirions. Vous partiriez. Il partirait. Elle partirait. Есть несколько неправильных глаголов. Я вас приглашаю в это видео где-то тут. Если вы хотите повторять conditionnel présent. Exemple. Exemple du futur dans le passé. Elle m'a promis qu'elle m'aiderait avec mes devoirs. Можем повторять вместе. Elle m'a promis qu'elle m'aiderait avec mes devoirs. Она что-то обещала в будущем. Если в прямой речи она сказала «Elle m'a promis», и что она сказала? Она сказала «Je t'aiderai pour tes devoirs». В этой фразе она использовала будущее время. Это логично, для нее это будущее. А для меня, из-за того, что я говорю в прошлом, «Elle m'a promis», я не могу больше использовать будущее время, я должен использовать conditionnel présent. Elle m'a promis qu'elle m'aiderait avec mes devoirs. Phrase 2. Je pensais que tu serais là plus tôt.
primo rечи je pensais, il sera là plus tôt. Il sera là plus tôt, он будет тут пораньше. По поводу использования будущего времени у меня другое видео в канале, что вы можете консультировать. D'autres exemples. On répète ensemble. Nous savions qu'il ferait froid en décembre. Это косвенная речь, а в прямой речи nous savions, il fera froid en décembre. Будущее время в прямой речи становится кондиционель présent. В косвенной речи, если речь в прошлом. Il croyait que le train partirait à 10 heures. Il croyait, le train partira à 10 heures. J'espère que tout est clair. On va faire les exercices. Et donc, exercice 1. У вас перед вами 8 фраз в косвенной речи, но в настоящее время. Поэтому времена не меняются. Например, il dit qu'il viendra demain, он говорит, что он завтра придет. Идея такая, что надо поменять фразу, чтобы она звучала в прошлом. Например, il dit qu'il viendra demain, il a dit, он сказал в прошлом, qu'il viendrait demain. Первую фразу я вам дал. Что мы будем делать? Поставьте на паузу это видео, или вы можете скачать PDF в описании этого видео. То есть я оставил упражнение в описании видео. Можете распечатать, может быть, вы можете, что хотите делать с этим PDF. И надо поставить фразы, переписать фразы в прошедшем времени. А через 5 секунд я вам покажу ответы. 1, 2, 3, 4, 5. Il a dit qu'il viendrait demain. Viendra, voilà, c'est в прошлом, становится viendrait. Elle pensait qu'elle finirait son travail à temps. Elle pensait, это imparfait, это тема для другого разговора, грамматического. Если вы написали «Elle a pensé qu'elle finirait son travail à temps», я согласен. Мы не будем подробно все это вникать в этой теме сейчас. Imparfait или passé composé, это очень увлекательная тема. Nous savions que nous aurions une réponse bientôt. Tu m'avais promis que tu appellerais ce soir. Il croyait qu'il pourrait partir plus tôt. Je pensais qu'il ferait beau ce week-end. Elle disait qu'elle serait prête à midi. Nous espérions que le train arriverait à l'heure. Давайте возьмем любую фразу, например, пятую. Il croyait qu'il pourrait partir plus tôt. Когда я говорю il croit qu'ils pourront partir plus tôt, то будущее для них это то же самое, что для меня. Но тут раз это в прошлом, il croyait, это прошедшее время, значит их будущее. То есть будущее время для них, это не будущее время для меня. Поэтому pourront становится pourrait. Я надеюсь, что все ясно. Если есть вопросы, вы можете всегда написать в комментарии. Я отвечу с удовольствием. Exercice 2.
La même chose, то же самое. Вы можете скачать PDF в описании или поставить видео на паузу. Перепишите эти фразы, чтобы они звучали в прошедшем времени. On corrige dans 5 secondes. 5, 4, 3, 2, 1, correction. Il croyait qu'il réussirait son examen. Vous avez dit que vous enverriez le document. Je savais que tu comprendrais la situation. Elle pensait qu'elle trouverait une solution. Nous étions sûrs que tout se passerait bien. Il disait qu'il prendrait une décision rapidement. Tu croyais qu'il viendrait avec nous? Il pensait qu'ils auraient plus de temps. Во всех этих фразах будущее время для того, кто говорит, это не будущее время для меня. Потому что будущее время для меня начинается через секунду. J'espère que cette vidéo a été utile. Надеюсь, что вам эта видео полезна была. Не забывайте поставить лайк. Подпишитесь на канал, чтобы получить новые видео от меня. On se voit très bientôt. Bonne chance avec le français. Au revoir les amis.